Всем привет из Одессы. Сегодня 11 августа 2025 года, и мы с вами пришли посмотреть, какое моречко у нас сегодня. Моречко после дождя, шикарный пляж. Кстати, народ, теперь я могу спокойно выбрать себе местек. Видите, людей еще практически нет. Песок шикарно мокрый. Ну а дальше мы будем смотреть, какое моречко уже в следующих видео. Я уже вижу по берегу водоросли, видите? Жесть, сейчас вам будем показывать. А вот тут вот находится мой телеграм-канал. Подписываемся, знакомимся, общаемся, дружим, обмениваемся информацией. Просто хорошо проводим время. Так, всем хорошего дня.